братья и сестры, слава и хвала нашему Богу за то, что Он дает нам возможность опять собраться, прославить Его, поблагодарить Его, поклониться Ему. И настало время Господней вечери. Я думаю, это время того самого главного. И как Иисус говорил, сие творите в мое воспоминание, но я думаю, что мы должны на вечере утверждаться и эту печать Христову, которая на наших сердцах, чтобы она еще все как более высечена и более ярче, и более запечатана была на наших сердцах то, что Господь сделал для каждого из нас. И это должно светить нам и быть той дорогой, по которой мы идем. Я хотел бы зачитать один текст. Это 1 Петра, первая глава 17 стиха. И если вы называете отцом того, который нелицеприятно судит каждого по делам, то со страхом проводите время странствования вашего. И видим, что апостол говорит, что мы должны со страхом странствовать. Ну, я, например, как я это понимаю? Я понимаю то, что я боюсь потерять то, что Господь мне дал. Я боюсь потерять то, какую цену Господь заплатил для меня, чтобы я мог жить в благословении, чтобы я мог встречаться со своим Богом, чтобы я мог прославлять Его, чтобы я уже не быть грешником, а быть праведником в моем Иисусе, Господе и Спасителе. И вот что дальше он говорит. «Зная, что нетленным серебром или золотом искуплены вы отцу этой жизни» преданной вам от Отцов, но драгоценную кровью Христа, как непорочного и чистого Агница, предназначенного еще прежде создания мира, но явившегося в последнее время для нас. И это должно для нас иметь цену, драгоценность должна быть наша, то, что будет нас вести по этой жизни и светить нам и освещать нашу тьму и не давать нам, чтобы то, что пытается на нас влиять, и то, что пытается нами овладеть, чтобы вот эта цена, которую заплатил Господь своей смертью и воскресением ради нашего оправдания, чтобы оно всегда нас освещала и вело нас по этой жизни. И давайте с этими мыслями мы как будем утверждаться, будем с благодарными сердцами и Будем всегда благодарить и помнить нашего Господа и Спасителя за то, что Он заплатил ради нас, ради нашего спасения. Спасибо тебе, дорогой Господь, за Твою милость, за Твою любовь, за Твою благодать, за прощение грехов Божии, за Твою кровь, Господи, за то, что Ты простил нас, помиловал, Боже, и не уменяешь нам наших грехов. Спасибо тебе за все, Боже. Мы славим тебя и любим. Во имя Иисуса. 爱你。<Amen. S 2> <Amen. S 3>